Година залишається до початку прямої трансляції церемонії юна 2017. Поки Пока зв'язки займають свої саме жирне міста у дворці України, пропоную обсудить саме последні новості. Як завжди, у цій студії Юрій Третяк і незрівнянна Вікторія Бутуї. Ми починаємо. Дивись сьогодні у М1 News. зірки роблять власні прогнози на юну. навіть мене міняти несподівані зізнання учасників відбору до Євробачення. Я просто мазохістка. Пахуй, у... Навіщо співачки роздягаються на камеру? Путают меня с мужчиной. У чому секрет популярности мозгов у девчат? Не все мальчики, самое важное, не натуралы. Отже, за годину мы на узнавать имена у юны. Повлиять на голосование экспертов звезды уже никак не могут, а поэтому им остается только строить догадки, кто же заберет максимальное количество статуэток. Зерковые прогнозы на церемонию просто зараз у нашему первому сюжете. До последнего имена победителей юно остаются загадкой даже для организаторов премии. Под рахунком голосов экспертов занимается международная аудиторская компания Deloitte. И с ней, в частности, много лет сотрудничает Никто, кроме управляющего менеджера и управляющего директора и его ассистента, не знает результатов. Поэтому тут фактор интриги, ну такой же, как на Грэмми. Я этого хотел достичь, чтобы ну, реально никто ничего не знает. Утім, загадковість только спонукает артистов делать власні прогнозы. Конечно, найбільше інтересу вызывает номинация «Соло-артист». Если мы хотим чтобы наш шоу-бизнес превращался в шоу-бизнес мастодонтов и больших динозавров, давайте дадим Тини Карли. Если мы хотим чествовать наших героев, давайте дадим Джамаля. Но реально в этом году круче всех Монатик. Как бы мне не грустно это было бы признавать. Он даже меня перетанцевал. Заслуженно, если победит Монатик. Выдаю свою права Монатику. И меня удостоили чести быть тоже в этой пятерке, но думаю, должна победить Светлана Лобода. Я очень надеюсь, что Статуетку получу Джамала. в номінації юна. Я своїй голос віддаю за Джамала. Для мене джа найкраще зі всіх. У номінації поп гурт теж важко виділити фаворита. Зірки зізнаються, що танцюють як під хіти потапа та дідо, так і під електронні біти онуки. Мозги! група «Мозги», Друзі я боліваю за онуку, тому що вона дуже цікава. Сучасна, українська наша. Я болію за онуку, но виграє діду. Бляха, муха, только пец, только пец. Метизе, родненькие мои. Хотелось бы, чтобы победили или мозги, или бы там бы или время и стекло. Я думаю, что время и стекло вообще достойно. Я думаю, время стекло это их время. Ну почему? Недаром колись на юні трощив гитару Женя Галыч. Плохие хлопчики до у пор в тренде. голос у торвальду віддає даже его конкурентка по номинации Юлия Самин. Мне нравится группа Торвальд. Хотя Женя иногда и говорит какие-то каверзные вещи в сторону группы харт Но но мне не нравятся. Это лучший рок-гурт в плане свежей и молодой энергии. Как услышала его живое лайф, выступление, я там плясала. Наши люди всюди, и поэтому рок-гурт... Дитині сімнадцятого года полюбова бути роль, але справжнім відкриттям 16-го року для українського шоу-бізу став хіп-хоп проект Юрія Бардаша. Олдскульні гриби качали цього року і серйозних продюсерів і гламурних дівчат. Ну, типа грибы, типа грибы. Это грибы, это грибы. Грибы вообще должны забрать все номинации, потому что в этом году это их год. Эта музыка с лета не покидает вообще мои уши. Грибы, вы крутые. Вы победители, забирайте статуэтку. Через пивпадуть зеркови прогнозы с думкою музычных экспертий знаемость уже 21 лютого скандалы, интриги, расследования. Примерно так я бы назвал сюжеты, которые готовят на отборах к Евровидению Оля Цибульская. На черговом пи финале писаного конкурсу Оля дизнавалася, чему Володимир Бебешко не снимает новых клипов Мили Нитич, то яке отношение рожден до вахитности, а не седоковое. А еще Цибульская заставила материться в кадре Женю Галича. Хотя для этого особой стараться не приходится. Одним словом, давайте посмотрим репортаж. Кажуть, після виходу в офіційний продаж квитки на конкурс Євробачення в Україні розлетілись немов гарячі пиріжки за 15 хвилин. Чим ще дивував другий відбірковий тур конкурсу? Дивись прямо зараз. Як вам по відчуттям? Непогано, волнітельно все, звісно, але ще один хороший опит. Як вам нова пісня Даші Остаф'євої «Несміле»? Я хочу познакомиться з с тобой привет, можно потеснуть твою руку? Я чула, в неї крутой брат, а ты теж в шоу-бизнесе. Для чего? тобі -би шоу бизнес Шоу-бизнес и наша группа, мне кажется, это немножко разные понятия. Шоу есть, бизнеса не очень. Так, як тебе песня, Даша, оставь его не смело. Прекрасная песня, клип хороший. Всем нравится, всем нравится. Тобі я композитору, чия пісня песня сегодня сподобалась наибольше? Агазма. Людям кажется, что они странные, сильно яркие, очень необычные. Ну, вони настоячі. Скажи мені, будь ласка, для чого чуваку, в якого майже за місяць до концерту повний солдат сьогодні цей конкурс Євробачення. В тебе і так все чікі піки. Люди ж не йдуть на конкурс, коли все плохо. Насамперед, люди йдуть на конкурс, коли все хорошо. Ти писав пісні Ані Сідаковій, Єві Бушміні? Нет, Ані Сідаковій я не писав пісні. Прям не було. Вона викладала відео з твоєї студії, що ви працювали разом. Ну ми, ми... що ви робили тоді в студії разом? Ні, ну ми працювали, але пісні так і не були записані, поэтому не були випущені. Аня беременна. Аня беременна. Как тебе песня рождена сегодня? Він класний. Знаєш, мені не подобається слово конкуренти. Ми такі різні. Ми колеги скоріше. Ми одне в одного вчимося, підслуховуємо, підглядаємо, розуміємо і, і хвалимо одне одного. Я досі дивуюся, як така світла людина в шоу бізнесі. Іларія, дякую тобі, вона реально свята. Як вам сьогоднішній відбірковий тур порівняно з першим? Мені за дуже багато вийшло в цей раз такої собственно, альтернативне до статочної музики. Мені це цікаво. надіюсь, що і публіки цікаво. Бути продюсером адвора. Отбору... К Євровідню це, навірно, саме інтересні роботи. Це навіть цікавіше, ніж готовить какого-то артиста. Євровідні минулого року. Критикували Джамалу, Андрій Данилко критикував її. Як воно сьогодні бачите її поруч в якості вже журі? Ви щось говорили після того там Джамала? пісня все таки була. У нас така. Довжний ми повинні, находити знаходити то блог і собственно говоря, критикувати все це. що перше хотілося зробити, коли твоя пісня закінчилась? Зняти туфлі будучи статусною артисткою, зіркою яку знають усі, і ти на Євробачення для чого? А я просто мазахистка. Мені подобається. Я сьогодні врубала Google, але чомусь не знайшла жодного відеокліпу твого в 2016 році. Немає. Бабешко, що економить на тобі? От запитайся в нього сама. Я мене колега Олег Віннік. Он 6 лет ничего не снимал, а собирает аншлаги по всей Украине и перекрывает всех тех клипов, которые крутятся каждый день по сто раз, и никого толку из них нет. Декілька днів тому ти був у нас в гостях на каналі М2, специфічно відреагував на ім'я Олега Винника в ефірі. Я хотів в примір але поняв, ну, що... Кого? плохой примір. По-перше, я, по я не розумію до кінця, про кого ми говоримо. Після чого директор, власник піар агентства Михайло Ясинський в інтернеті назвав тебе провінційним клоуном і людиною, яка переповнена снобізмом. Тобі є що відповісти? Тобто, серйозно? Так. Он так меня назвал? Он в у на своей странице написал, что Олег Винник – велика зерка, и ты не можешь права такого говорить. А как его фамилия, этого продюсера? Так перестань. Михаил? Михаил? Ясинский. Я не знаком с Михаилом Ясинским, но я обязательно с ним после этих фраз познакомлюсь, обещаю было еще много матюкей, честно. Я обещаю, я познакомлюсь с этим человеком. А будет махач? Ну, я же не знаю. Я же не могу там заранее загадывать, будет ли. Но человек должен отвечать. Но он пиарник, еще и кличка, так что обережно, может. Мне по Мені вообще по барабану, чианку піарщик. Чоловік должен відчати за свої слова. Мне так кажется. Я тебе любила, мішка. Ось такі скандали у нас на Євробаченні. Та це ще далеко не все. Уявіть, друзі, за три місяці до події уся команда менеджерів, котра займалася конкурсом, написала лист про відставку. Як говорила, моя велика і улюблена пані Раєвська, головне товариші не або са. Тримаємо кулаки і чекаємо травня в Києві. На День Святого Валентина у столиці был непоганий выбор концертів: Мачете, авиатор, оторвальд. Но, как показала практика, самую большую аудиторию собрали не романтичные, но мозги. А кто сказал, что у День всех закоханных треба выключно лиричные баллады слушать? Какой должна быть любовь, с мозгами или без, выясняла на концерте проекта Потапа Мила Еремеева. Смотрим. Любовь с мозгами или все-таки без? В день Святого Валентина я решила испробовать на себе, как это, когда суровые, брутальные мужики подарят себе, наконец-то, мозги. Какая есть мантра у мозгов, чтобы успокоиться и настроиться? Мы вообще не сильно переживаем, ты знаешь, мы знаем, что... Сегодня придет очень продвинутая публика. Мозги на два шага вперед во всем. И в музыке, и в подготовке, и в свете, и в звуке, и в приколах. От брутальных Я... мужиков сегодня ждать романтики? Ты знаешь, никому не нужна эта романтика. Послушайте, вот эти вот роскозни ваших мальчиков, которые вообще любят мальчиков, понимаешь о том, как они не любят вас, пристаньте им верить. Лучше такого мужчина, который схватит, затащит тебя в скалу, будет любить тебя семь раз подряд, и ты ему родишь детей. Вот что такое мозги. Вах, нашуа. Вот она! Я смотрю просто на ваш внешний вид и ощущение, что вы только прыгнули с парашюта. Это так называемый синдром Насти у тебя срабатывает. Ах. Насте все время прыг... хочется прыгать, а мы ее держим возле балкона. Это похоже на группу захвата вертолета. Именно вертолет является нашей фишкой. Музыка мой вертолет. А не парашют. У нас есть вертолет песня. Скоро будет песня «Парашют». Я тебе, честно, хочу признаться, я этому никому не говорю. Они, когда все стоят на сцене, они меня сексуально привлекают. И я не могу выбрать, кто. Их много, и не все мальчики. Самое важное, они натуралы. Понимаешь, а нынче в наше время это такая редкость. Какая да. твоя любимая песня? Я всегда хотела, чтобы мне взяли пиджайка и группу мозги. Говорю, папа, пожалуйста, я уже похудела. Я одену парик, мне. Никто не узнает. Ну возьми меня. Но пока что ребята меня не берут, потому что слишком урожай у тебя изнаваемая, знаешь? Нет-нет-нет. У меня нет слуха голоса. Я могу только не знать. Говорить начали и закончили все. Так все-таки, любовь с мозгами или без? Ребята, любите. И любите, честно сказать, без мозгов. Мне кажется, любовь вышибает любые мозги, но мы их так всегда поправляем, ставим на место. Любовь может быть только с мозгами. Тут все понятно. Любовь... Не должно быть с мозгами или без оно должно быть любовь страсть должна быть э, э, огонь внутри вот так любовь она живет вечно Наверное, без. Так, чтобы аж, знаешь, бабочки в животе были и зубы сводила вот так вот. Вот это круто. Хорошо, знаешь, что ты не привела с собой вот этого наглого с белыми зубами ставными. А, вы думаете, я не привела? Нет, это мало. Подождите, Нет. он Причем, пришел покушать. Причем здесь ты ему не про монахика говорим, <свят> Что ты лезешь все время? Ну і цього тижня презентували пікантний календар на 2017 рік. Саме вчасно у середині лютого. Знаєш, віка календар з обнаженими знаменитостями на страницях можна представити і в середині года. Все одно в ньому важні зовсім не дати. Кого там можна буде споглядати протягом року у нашому наступному сюжеті? Чтобы стать модной украинской звездой, нужно уметь не только красиво одеваться, но прежде всего эффектно и модно раздеваться. И сегодня мы узнаем, у кого же получается это лучше всех. А ты бы снялась обнаженной для календаря? Я снималась на XXL, но я была немного прикрыта. Фотошопом? Раз, Ребята, я не, я не Так, все, подождите, подождите, все, вот так. Ох уже эти танцоры. Ребята, какой ваш любимый месяц календаря? Лично мой любимый месяц это февраль, потому что у меня день рождения, потому что, конечно, Слава с Диангеле. Оу! Oh! Мне еще нравится Леся, также мне нравится Слава, а также Вика. Блин, все нравятся. У меня, понимаешь, выбор некончаемый. С тремя кончаемый. Слушай, если бы был мужской календарь, разделись бы? Нема питания, я над это работаю. Почему бы и нет? Мне кажется, yeah. если снять котиков, денег дадут больше. Кого бы хотела видеть из мужчин певцов голыми в календаре? О, -у -у. вау! Это что такое? Какой календарь? Куда меня уже это? Ваню Дорна. Влада Яму. Диму Фу-фу-фу. А у Тимберлика есть украинские корни? Серегу. Макса Барски. Любишь запущенные тела? Никиту Алексеева. Любите помоложе? Наверное, это был бы Амадор Лопат. Козловский он, кстати, накачанный, красивый. Монатиком. Прекратите заливать. Нет, нет, и под Потапа, Потап. Потапа. Потапа. Помоложе ну, надо. Пить. Потап, стряхни песок. Может быть, винника. Не знаю, какое у него физически подготовленное тело. Экстаскелет. Мы снимали ему клип, он прекрасен. Наш шоу-бизнес такой маленький, что я уже и так всех видела. Мы же в кремерке все вместе переодеваемся. Какой календарь, такой шоу-бизнес. Голый. Ой, жарко тут. Ой, ой ой не только тебе. Сегодня календарь с голыми звездами шоу-бизнеса Украины. А что завтра? Магнитики на холодильник? Именные чашки с попкой Даши оставила? Я лучше бы Даши оставила, Возьми меня. Кстати, я взял бы две. Снялась бы в календаре голый. Я уже сни... Я уже сни... Мы снимали для календаря Алексея. И мне присылают фотографию. Я реально понимаю, что моя попа уменьшена вдвое. Вы что? Это же... Мое достояние, это вы его убрали? Где родинки? Где широкие поры? Где целлюлит? Ребята говорят, это первый раз в истории, когда девушка просит не уменьшить, а увеличить. Три четверти Кардашьяна мне сделайте. Снялась бы до календаря голый? Нет. Я надеюсь, муж твой посмотрит. Поэтому я это и говорю. Я не, не снимусь с календаря голый. Страшно подумать, но буквально минуту назад мы видели ее полностью голой. Давай мы с тобой поменяемся ролями, и я стану телеведущей. Люблю ролевые игры. Продолжай. Но я же должна чем-то удивить людей. Вот бы удивить классной песней. Иди гуляй, красивый. Какой месяц олицетворяешь ты в душе и в календаре? Календарея лицо сентябрь. Любишь образ школьницы? Скорее люблю образ учительницы. <связать> Каково это быть в одежде? Очень непривычно, намного приятнее быть без нее. Встречают по одежке, а в украинском шоу-бизнесе провожают по голой попе. Парам-парам-пам! Поговаривают, что только на вас потратили меньше всего фотошопа. Взяли ваши лица и к другим телам. Это правда, потому что, ну, знаете, и так. А на концертах иногда путают меня с мужчиной. Так ні в коем случае не переключайтесь. Буквально за півгодини ми розпочнемо пряму трансляцію із Палацу Україна. Смотрим вместе. Юну 2017 на М1. Ну а ми прощаємось та нагадуємо, що у наступному випуску обов'язково розкажемо про все найцікавіше, що відбувалось на юні. Главний акцент сделаем на тому, що не попало в трансляцію на всіх закулісних подробностях. Тож не пропустить пока.